Так, сегодня буду пробовать новую помаду. Здесь, по-моему, два вида. Вот это матовая, а вторая такая вот глосси, с блеском. Я буду матовую делать. Вот так вот это выглядит. Я думала, что я снимаю, а оказывается, я говорила в пустоту. Так жалко. То есть number one я сделала. Это мне казалось, что это матовый, но довольно-таки такой вот, что все складочки видно. А это глосс. Уж куда больше глосси. Так вот так вот. Видите, я делаю контур, как разукрашечки. И потом уверенной рукой делаю форму помады, форму губ. Это у меня Brilliant и Base Color от CoverGirl All Day, на весь день. Тушь у меня вот сегодня вот такая вот, какой-то минарет. Physicians Formula Argan Wear Mascara. То есть маскара от Physicians Formula. Вот этим я изначально хотела покраситься, но передумала. И приступлю, если успею, к рассказу про парфюмы. Значит, как я вам говорила, мне уже там надарили вот такой Пола Ralph Lauren Red Дизель Sound of the Brave. У меня, по-моему, другой дизель был обзор. Это Defy. И два женских. Так, ну наверное, я возьму и попробую все эти мужские пробнички. Начнем Пола Ральф Лорен. Так, порву. Моя любимая знаменитая пилочка на века. Eau de Parfum. Версия вот такая. Это у нас новинка. Woody Oriental. То есть это должно быть что-то такое древесно-восточное. Я побрызгаю чуть-чуть на пальчик. Опс. И на пальчик, и на свитерок. Блин. Я не могу все-таки мужскими ароматами пользоваться. Но зато потом расходится более-менее ничего. То есть новинка 2020 пришла в руки ко мне в 2021. Это и то хорошо, потому что ковид. Основные коды: древесный, теплый, пряный, амбровый, фужерный, цитрусовый, мягкий, пряный, свежий, мускусный, фруктовый, бальзамический. Что я выхватываю отсюда? Бальзамический — это уже мое. Фужерный — это уже мое. Расходится — это уже тоже хорошо. Верхние ноты: имбирь, клюква, розовый, грейпфрут. Средние ноты: мускатный, шалфей, лабданум, лаванда. Базовые ноты: бензоин, апопонекс, кедр, мускус, гуаяк. Написано для мужчин. Ну, правильно написано. Я не знаю, какая женщина потянет вот это. Может быть, я, и то для клипа. Имбирь чувствую. Клюкву, да, возможно, кислинка, так же, как и грейпфрут. Мускатный шалфей, лабданом, лаванда. Вот лаванду люблю, да? Но ее здесь очень мало пока. Может быть, она потом будет расходиться. Бензоин, апопонекс, кедр, мускус, гуаяк. Это вот то, что я боюсь, как выясняется. А я всю жизнь думаю, что я люблю. Оказывается, я всю жизнь боюсь. Почему? Потому что это очень сильно. Это действительно для сильного мужчины, такого горячего. Ну что, вот посмотрите, как говорится, вот это идиотское выражение: дайте шанс старичку. Так это не старичок, это новичок 2020. И я ему даю шанс, он начал проявлять себя в хорошем тоне. Вообще, Ральф Лорен, смотрю сейчас, 96 ароматов в энциклопедии Фрагрантика.
Первый в 78-м, последний в 21-м. Работали парфюмеры Бернан Шан, Харри Фермо, Ришар Херпин, Оливье Гильотин, вернее, Ани Бузентьян, фирма Них, но это фирма, Дэвид Аппел, Пьер Негрин, Ив Кассар, Жозефин Катапана, Калис Беккер, Карлос Бенаим, Анарин Бланш, Эллен Молнер. Скоро мы все выучим наизусть все имена. Так, и так далее, и тому подобное. И мое резюме, в принципе, неплохо. Какая, смотря у него цена. Если до $100, может быть. Если выше, ну это люкс, это не может быть больше, чем прям 125 или там $150. Хотя когда-то люкс, это считался люкс, лакшери. Вот такая вот люксовая жизнь. Как у меня такой рояль в кустах, вино. Не знаю, что делать. У меня тут еще два. Может быть, я возьму Кельвина Кляйна, с вами сейчас обсужу. Если нет, то пока-пока. Если да, то ждите еще. Так, пока у меня есть еще 3 минутки, сделаю Defy Calvin Klein. Сделаю. Так, сейчас, подождите. Сюда. Мужчины, давайте вы меня рекомендуйте кому-то из мужчин. Да и не только. Потому что я делаю эти мужские обзоры. Смотрят 2 человека, никто обо мне не знает, и мне обидно. Получается, я время трачу точно такое же, как и любой другой блогер, а на выходе у меня ничего нету. Какой приятный. Вау. Мне понравился такой с дымком, такой очень необычный, вот этот Defy, такой нагленький. Daring contrast of freshness and powerful wood. То есть это такой наглый контраст между свежестью и древесным деревом, сильным деревом. An addictive blend of crisp bergamot combined with wrecked vetiver, essential notes of amber. The fragrance that defies expectation. Мне очень понравился этот аромат. Прям я начинаю пола сравнивать. И вот этот. Вот это на таких вот мужчин, типа а-ля, которые знают себе цену, да, взрослых мужчин. А это на молодых мужчин, ну как, 40-50. Это я считаю молодой. А этот типа 60. Ну хотя кто-то считает себя в 60 молодой, я же тоже буду считать себя через несколько лет молодой. Нет, мне определенно нравится. Такой немножко соленый, такой вот какой-то легкий, как вот как будто бы действительно дрифтвуд, как по-английски дрифтвуд, это вот плавающее дерево, да, как, наверное, отправляют раньше деревья, отправляли по реке, не знаю, как сейчас. Он амбровый, цитрусовый, фужерный, свежепряный, лавандовый, древесный, землистый, пудровый. Вот эта вещь, обратите внимание, мне очень так понравился, по крайней мере, с первого раза. И что тут еще у нас? Был создан Ан Флиппо, Паскаль Гурин и Лок Донг. Верхние ноты бергамот, лаванда, средние ноты ветивер, базовая нота амбра. То есть много они не парились, но тем не менее сделали что-то приличное. 3 человека, 3 ноты. Каждый по ноте, все хорошо. А, нет, немножко еще лаванды. Значит, вверху лаванда, бергамот, ветивер в середине, амбра внизу. А я чувствую очень много переливов. Здесь каждая нота, наверное, берет за себя по 3, по 4 других ингредиента. Потому что аккордов там намного же больше, да? И землистость я чувствую, и вот этот смокинес я чувствую, то есть такой вот дымок. Здесь он не обозначен, а мне он явно кажется. В общем, 5. И что, у меня еще есть даже 3-й вариант. Может быть, тогда и рассмотрим. Потому что я вот эти 3 пробничка возьму да подарю сейчас. Мы встречаемся с нашими родственниками. И так как у моего мужа много братьев и мужского пола родственников, это пойдет им на помощь, на пользу, Господи. А мне он будет лежать просто пустым грузом. Ну что ж, я открыла. Дизель у нас. Sound of the Brave.
Что, я сюда, наверное, побрызгаю чуть-чуть. Ой, как мне понравилось. Такая современная игрушка. Вот этот вот кулак, опять же. Как они хорошо попали с этим кулаком. У них все покупают. Я знаю, что молодежь тащится по такому же кулаку, только золотому. Прелесть, прелесть, прелесть. Я даже не знаю, что лучше, вот этот Calvin Klein или вот этот дизель. Так, сейчас. Значит, он древесный, фужерный, амбровый, бальзамический, свежепряный, сладкий и теплый пряный. Прелесть. Выпущен в 2021 году. Новинка из новинок просто. Верхние ноты можжевельник, лимон. Средняя нота зубровка душистая. Это новшество. И базовые ноты amberwood. То есть амбровое дерево. Кайф. Обожаю, обожаю. Я должна это дело изучить. Прелесть. Просто прелесть. Слушайте, дизель дает дизеля. Дает стране угля. В общем, все ароматы 100% хорошие, но я даю, значит, свою оценку. Этот номер 1, Defy, дизель 2 и Polo 3. Всем пока, с вами была Silver Butterfly, серебряная бабочка. Всего доброго.